Сегодня пасхальный вечер, и по традиции будут сжечь большой пасхальный костер. В принципе, людей снимать тут не очень-то разрешается, не очень-то приветствуется. Вот то, что будут зажигать. И что я хочу сказать. Людей уже много, все через 15 минут примерно должно начинаться. Дежурит полиция, дежурит пожарная. Продается пиво, спрайт, кола и какие-то там с сосисками бургеры. Они по 3 евро. Пиво 0,33, больше нету. Оно 2,50, 2 евро с половиной. Ну и там все остальное по 1,5 евро. И что хочу сказать главное, что если бы это было у нас мероприятие такое, наверняка тут уже было бы куча пьяных и вообще свинство полное. А здесь люди стоят, нету даже очередей, хотя народу много. Люди стоят возле столика, вот взяли по маленькой бутылочке пива, а кто-то вообще стоит с колой и спокойно, красиво отдыхают. И я сейчас жду, может быть, придут мои хозяйка со своей семьей. Вот. Может, и не придут они. Ну, они мне сказали, что тут такое мероприятие будет. Как только оно начнется, я буду его снимать. А сейчас пока вот предварительно, что здесь делается. Итак, сегодня пасхальный костер. И идут ребята, идет полиция поджигать. Ja, weiter unten, Luis. Если верить Википедии, этот костер символизирует сожжение Иуды. А проще говоря, я бы так интерпретировала, что это избавление от любого негатива, ну, в том числе предательства. Людей много, все ведут себя прилично. Сейчас начнет костер гореть. И когда он разгорится, я опять обойду по периметру вокруг. Ракурс не очень. Скорее всего, с этой стороны будет самая лучшая панорама. Ждем, пока разгорится костер. Seine Fackel steht da oben und macht gar nichts. Ребята понабирали целый ворох хвороста и забрасывают. Они, правда, не с той стороны забрасывают, но все равно развлечение. Не стой, потому что там, где уже хорошо разгорелось, вот там бы туда его имело бы смысл подбросить. Вот туда. Brasaj.
Es geht nicht Feuer rein. Kein Abstand halten. Weiter, weiter, weiter. Самое интересное, что вот это развлечение для детей, но только это под присмотром взрослых, под присмотром полиции, потому что очень часто бывает такое, что дети сами начинают, там, играя во дворе, что-то палить, совершенно без присмотра всякого. А тут все-таки такое всеобщее бесилово, но с головой, в общем-то. В общем, летят искры, такие серьезные, дети ими играются, никто ничего не говорит, им никто не обращает на это внимания, они их вон ладошками ловят и как угодно. Никто не говорит, что это чревато какими-то последствиями. Ben, komm bitte raus aus dem Hut. Komm bitte. Ja, ich hab ihn gerade noch gesagt, du gehst wieder zurück. Los jetzt. Nein. Приходится отходить все дальше, потому что столб этих искр все больше. И ветер дует чуть-чуть вот в эту сторону, в эту чуть правее. Поэтому там толпа стоит ближе чуть-чуть, а здесь отошли все. Не очень хорошо у меня цвета передает, к сожалению, смартфон. Небо более синее и костер более рыжий. И искры очень видны, прямо очень ярко на фоне неба их видно. Вот так при приближении, наверное, может быть, будет понятно. В общем, если хочется погреться, то можно подойти с этой стороны. Тут уже достаточно жарко. Я бы сказала, очень жарко. И, чтобы было просто тепло, нужно отойти дальше, но дальше стоят люди за мной. А вот с противоположной стороны поинтереснее смотрится. Только туда искры летят. Я сейчас еще немножко перейду там вот на ту сторону, где люди стоят. Вот с той стороны, где они стоят, самая лучшая панорама. Вот я перешла на эту сторону. Сюда не так летят все вот эти вот... Я бы даже сказала, что это не искры. Это как пепел от вулкана. Что-то очень большое, его много, и прям горящее такое. Но смотрится с этой стороны более эффектно. Aber gib mir bitte dein
Вот еще немножко левее. Тоже отличный ракурс, тут в профиль видно на фоне синего неба. Оно на самом деле чуть-чуть темнее, чем на экране у меня. Очень серьезный огонь, это такая стихия. С одной стороны, на которую можно смотреть бесконечно, а с другой стороны, не дай бог, она выйдет из-под контроля. Хочу ненадолго отлучиться, пока еще достаточно разгорается, еще будет разгораться костер. Хочу заметить следующее. Людей много, но никто не толпится, никто никого не толкает. Кто хочет, идет вперед, кто не хочет, стоит чуть сзади. Все очень спокойно, в общем-то, смотрят, и просто есть те, которые совсем далеко вот стоят. Никто не ведет себя как-то не так. Все культурно и красиво. Оказывается, там внутри лежали огромные поленья, а хворост был разбросан только вот сверху, и так, чтобы разгорелось, и между. Ну, здорово. Я вообще думаю, что это будет до утра продолжаться, это великолепное зрелище. Тут народ поставил лавочки, расстелил подстилки. И я так понимаю, что все будут тут до утра, действительно. Пока не догорит это все. Это красота. В общем, это надо видеть, и я попытаюсь показать. Молодая семья превратила коляску в некий такой столик. Там ящик с пивом, закуской. В общем, дети маленькие рядом. Плохо видно, но примерно вот так вот это выглядит. Вот так вот немцы отдыхать умеют. А костер, он выгорел вроде как внутри, ну не считая очень больших поленьев. А вот вокруг хворост. Но тут очень много детей, и они все добрасывают, и я так понимаю, что часа через 2 весь этот хворост дети побросают все-таки в костер. И костер догорит быстрее, чем мог бы без вмешательства. Но с другой стороны, поскольку это символ сжигания негатива, то чем быстрее он догорит, тем быстрее мы избавимся от прошлого и начнем Новый год с весны, новую жизнь. Aber nicht lange, okay?
Оказалось, что не дети будут этим заниматься, а что охрана, полиция, те ребята, которые вот этим занимаются официально, вот они решили это централизованно сделать и завалили просто снопы хвороста. Вот получился вот такой огонь. И, кстати говоря, я видела, фотографию сделала, но на видео не сняла, к сожалению. Видела, как охранники ходят, собирают бутылки в ящики, и эти ящики с пустыми бутылками уносят. Хотя в Германии эти бутылки платные, и их сдают в специальные автоматы, потому что за них на кассе сначала снимают деньги предварительно, и потом просто, когда ты сдаешь, ты эти деньги снятые заранее возвращаешь. Но люди гуляют сегодня, поэтому они не считают эти все копейки, эти центы. Они оставляют эти бутылки либо вокруг костра, наверное, либо в эти ящики ставят, и охрана эти ящики уносит. Ну, в общем, все так мирно начиналось. Нет, ну пьяных нет, конечно. Вот. Но как-то чем темнее, тем больше подробностей не видно издалека. Но можно рассмотреть, если ты находишься вблизи. И еще хочу заметить такую особенность. Народу чем дальше, тем меньше. И все подходят ближе к костру, потому что, естественно, холодает. И подходят, чтобы было теплее. К сожалению, не видно этой коляски сейчас. Из-за... Вот так, если так можно рассмотреть, из-за того, что не падает свет. В общем, коляска нагружена пустыми бутылками. Du brav! Deine Mutter sagt, du sollst nicht so viel trinken rein, ne? Вот, ребята, как они это делают. Чтобы не оставалось вокруг безобразия, чтобы скорее всего догорало. Я думаю, они просто понимают, что пока это все не догорит, они смогут уйти домой, и у них смена не закончится. А они должны проконтролировать, чтобы это все закончилось безопасно. Поэтому... Weißt du, dass wir durch sind?
Nein, immer das Gleiche hier noch sehen. Ja, genau das verstehe ich. Mach dir ein bisschen Licht. Что называется, кому пиво, а кому вилами с жаром работать. Причем с жаром во всех смыслах. С жаром работать с жаром. Это есть выражение, что можно долго смотреть на три вещи: на огонь, на что там, на воду, да, и на то, что как кто-то работает. А тут, понимаешь, одновременно получается и на огонь ты смотришь долго, и на то, как кто-то работает тоже. Вот. Два в одном. Ну, в общем, все. Сейчас вот этот хворост догорит, а вот тут уже такой жар, что догорит тут очень быстро. Там разгорался он медленно, а догорит быстро. И на этом будет борьба с негативом закончена. Ряды наблюдающих редеют, но все равно очень пока что много людей. И вдалеке еще умудряется кто-то что-то играть. Ну, то есть, в общем, к сожалению, видимость у меня на смартфоне хуже, чем в реальности. Ну что, я хочу сказать, что такая большая груда догорела достаточно быстро. Относительно быстро. Даже мне было интересно, сколько времени этот костер будет. Вот как раз пока я отлучалась, вот минут на 20, я уходила, он только разгорался. И через 20 минут, ну хорошо, будем говорить, через полчаса я вернулась, и он уже начал догорать. Это уже была не самая активная фаза. Так что да, стихия огня, она очень сильная, могучая и красивая. Последняя порция окружающего костер хвороста. Сейчас уже ребята добрасывают остальное. Грабельки тут у них. Но уже парень вручную начал работать, потому что это тут крупные такие ветки, которые грабельками, вилами неудобно забрасывать. Причем без перчаток, он голыми руками это делает. А второй парень ему подсвечивает немножко фонариком, чтобы было видно. Тут все-таки валяется, и мусор какой-то, но вот это вот охрана, те ребята, которые тут работают, они очень оперативно все собирают, чтобы по возможности как можно лучше и быстрее все убрать. Не знаю, может быть, они еще
утром будут заканчивать этот процесс. Но все-таки стараются как можно быстрее и оперативнее все сделать. И как можно лучше и как можно меньше всего оставить на утро. Ну что сказать, молодцы, Германия. Насколько я понимаю, это реально вот последний такой кустик остался. Сейчас они его забросают туда. Вот мальчики, которые помогали изначально, которые в спецодежде, совсем, ну это дети. Ну, они при исполнении находятся, пока все не закончилось. Кстати говоря, вот эта музыка, она как раз разносится из этой коляски с кучей бутылок. Вот она. Ну что, последние веточки. А вот ребята, собирающие бутылки в ящике. Молодцы, оперативно справились. Сейчас мелкие веточки быстренько догорят. Что еще интересно, необычно вот для нашего менталитета, что те, кто работает, те, кто при исполнении как бы находятся разных возрастов, общаются с другими людьми, ну, может быть, вероятно, это их там друзья, знакомые, родственники, но, тем не менее, у нас обычно так не принято. У нас, если человек при исполнении, он не имеет права ни с кем общаться, он только свою работу выполняет и все. А здесь вообще-то довольно свободно, чувствуют себя все и... Ну а что, если, допустим, там в ближайшие 15 минут заниматься нечем, да, тем, кто при исполнении, что они? Они не имеют полное право, абсолютно хорошую возможность такую пообщаться с кем-то, что скучать. Immer weg jetzt, Entschuldigung.
Мальчики маленькие в форме. Костер почти догорел. Вокруг него остались самые стойкие. А машина ничего не тушит. Там они подняли вот сзади машины такой фонарик. Эта машина подняла этот фонарик. Она светит тем, кто продавал напитки и еду, чтобы они могли собраться, потому что очень темно и уже конкретно похолодало. Поэтому, вероятно, я делаю сейчас последний круг вокруг костра гаснущего. Ja, genau. Ich überlege gerade. Und, wie geht's? И двигаюсь домой. Мне до дому 10 минут пешком. Утром, когда получится, приду посмотреть, чем все закончилось. Все, ребята грузятся, уезжают. Пожарники погрузились. Сейчас собираются, видимо, разбредаются остальные.
службы. Уехал фургончик, который торговал всем. Фонарик сейчас. Уберут освещение. Останется одинокий костер, скорее всего. Одинокий, догорающий. Там еще какое-то количество людей, человек, наверное, 20. Ну, поскольку костер уже не представляет никакой опасности, вероятно, все службы сейчас будут уезжать постепенно. Мальчики в спецодежде. Я поняла, это, вероятно, подрастающее поколение тех, кто готовится стать пожарниками. С детства воспитывают. Я такое что-то слышала. Причем они вот в машине, и вот там вот дальше, там, где прицеп. Тоже в спецодежде, это тоже маленькие мальчики. Подростки лет по 12-14. Все, finita la commedia. Катит какой-то прицеп. Ну, очевидно, пожарный. Это ему подсвечивала машина, пока они собирались. Сейчас его прицепят, этот прицеп, к машине. Угу. А это та была маленькая пожарная, которая здесь дежурила с самого начала. Кое-кто из работников уже пивко пьет, пока другие дорабатывают. Догорающий костер, совсем догорающий. Это у нас далека так красиво выглядит на видео. На самом деле там не так все ярко.
Ну, и еще ребята там тоже, вот человек 20, которые там оставались, так они и остались. Ну что, прицепили? Немцы никогда не торопятся. Они всегда собираются медленно, погружаются медленно, пока договорятся о чем-то, пока попрощаются. Сейчас будут грузиться, наверное. Ну, то есть очевидно, что кто-то уезжает на машине, а кто-то уходит пешком. Потому что уже смена закончена. Или они их подберут по дороге. Ну, скорее всего, они просто тут близко живут, поэтому те, кому дальше едут, уехал бусик с прицепом. И большая машина сейчас развернется. Тоже будет уезжать. Последний взгляд на пепелище сегодня. И мне туда, куда уехали машины. Итак, мы вернулись сегодня на то место, где вчера был костер. Совершенно пусто. Пепел не убрали. И пока мы сейчас с собакой подойдем к этому пеплу, он еще дымит, кстати говоря. Его вообще не тушили. Я хотела еще сказать вот что вчера не только можно было два в одном бесконечно смотреть на костер и на людей, которые работают, но и на воду тоже, потому что здесь вот рядышком совсем вот костер, а вот речка. Так что при желании можно было просто три в одном сочетать. Такая вот невероятная история. Ну и теперь подходим к костру, точнее к пепелищу. Смотрим, как он дымит. Тут еще и картошки запросто можно было бы напечь. Наши бы не растерялись. И шашлыков, наверное, можно было бы наделать кучу. Картошка, конечно, не догоревшая. Палочки, елочки. В принципе, насколько я понимаю, любителям жечь костры и печь картошку еще вечером было бы чем заняться. Вот у меня точно ощущение такое, что здесь был вулкан, а потом он погас. И вот слегка дымит после извержения. Вот такое окончание истории о пасхальном костре. Финальный аккорд
съемки о пасхальном костре. Мы пришли сюда с собакой спустя какое-то время. Вот что на этой площадке. Площадка убрана идеально. И трава, насколько я понимаю, пострижена, потому что вот возле речки, вон она какая высокая. А здесь очень, видимо, следят за этой лужайкой. И убрали, конечно, здорово. Так приятно, когда чисто. Невероятно приятно. Ну что, в следующем году, я надеюсь, мы встретимся на этом месте.